никогда не отворачивались, вот моя всегда меня поддерживали в этом. Даже мама моя где-то ставила на мне крест, а никогда от меня не отворачивалась. И они мне помогали. И ну сколько я не пытался, это все вообще было. Все равно приходили деньги и, и опять котик. Что самое интересное, первая была водка, я только напивался сразу ехал. И так я про Куролесил нормально лет 13-14, все такой жесткой. И последние мои походы, вот я уже на Нивках был, меня дьявол просто довел до того, что у меня уже просто не было. Я не хотел ни жить, ничего. Я понимал, мне Бог хранил очень много раз в жизни. Я расскажу, наверное, один случай, потому что их было очень много. К примеру, мы раньше занимались воровством, и на заводе, где мы были, мы, короче, там жили, мы не вылазили оттуда. Мы вот так вот туда заезжали, и мы могли неделю э -э, там быть, мы не спали, вот так по пять дней мы потребляли этот пен, от которого вот ты не спишь, ты лазишь там и ну, там полчаса покемаришь где-то. И вот так вот по пять суток мы могли не спать. Если я приезжал домой вот после пяти-шести суток, я засыпал дома, и где-то сутки, полтора, то и двое, э -э, ко мне не дозвониться, не у меня просто вырубало, я спал. И вот так вот один прекрасный момент. Мы тоже неделю висим, и нас забирают на весну. Нам надо было провести темные делишки, которыми мы занимались, и мы все это делаем. И берем, естественно, после этого фена, но плохое состояние, надо было брать водку и водкой напиваться. И оно тогда чуть-чуть облегчает состояние, потому что безумно такое не любил я. И мы берем втроем через полтора первока у в селе. Естественно, мы же не спавшие, там дней 5-6, еще сверху мы нормально покушали, выпили, и все, по идее, мы должны лечь, уснуть, и, короче, сутки вообще не вставая, потому что, ну, так всегда было. Мы распалим э, печь, старая лежанка такая была в доме. Мы распалим печь, и настроение было, двое ложатся по кроватям, я ложусь на печку. И засыпаем, печь горит. И я не знаю, сколько мы там, два часа проспали. И в один вот ну, так вот просто момент у меня открываются глаза, просто открываются глаза, и я смотрю, надо мной вот так вот переливается дым, он уже прямо вот так вот почти дошел до лица, Я вижу полный полный дом дыма. Меня просто, я, ну я знаю, там тысячи процентов уже меня просто Бог разбудил вот вот, разбудил меня, потому что мы бучалили все втроем, и все, я начинаю будить ребят, они короче не встают, я еле их разбудил, оказывается на печке лежали одеяла. Мы, когда я уже понимаю, что это одеяло, мы их, я их только стягу с печенья, все загораются, ужас, мы, там, они, дымели, ужас. уже тлели вот так вот. И вот так вот Бог мне спас жизнь. И да. таких моментов было много. Да. И на Нивках, вот когда я уже, были последний момент, у меня просто дьявол был, я знал, что мне Бог хранит жизнь, но я не понимал для чего. Просто я выходил, вот так вот кричал ему в небо, истреби меня. Я ему говорил, что ты хочешь от меня. Я знал, но он для чего-то хранит меня, для чего я не понимал. И вот последний раз, буквально два дня проходит, появился этот Вадим, который привел меня. Слава Богу, он сам как бы бегает до сих пор, но он появился, вот так Бог его послал. И таким чудным образом я пришел в церковь, тоже там интересное мое путешествие было, потому что я, ну, Категорически вообще относился к протестантам, для меня это, короче, сатанисты были, ну, честно, для меня православная вера истинная, Поэтому я, он меня привел в одну церковь, там, к маме, О, я понаблюдал, что там происходит, и понимаешь, что, короче, надо мне уходить потихонечку. Я так тихонечко, ну, как я объясню, пастор говорит, давайте помолимся, выходят бабушки, выстраиваются, вот так ну вот так вот до каждой начинает подходить руку, и они начинают типа, падать в конвульсиях. И смотрю, одна, вторая, это третья, эту ловят, она чуть не ударилась об ручку. Я смотрю, думаю, что тут происходит вообще. Давай к выходу. И так оп боком, боком, <laughs> я ухожу к выходу. И тут подходит ко мне пацанчик, лет 16, светлые волосы, я его запомнил. Это потом, по-моему, Вадим не говорил, что это сын И он подходит, и вот так вот ложит на меня руку. А я был в таком состоянии, я был на кумаре, неплохо было. И он ложит на меня руку и стоит за меня молится. И меня как прибило. от пола. Я стал, через меня такой поток энергии шел, что я просто обалдел, мне стало легче становиться. Класс. я просто меня приземлил, он помолился, и я после этого вышел и думаю, нет, что-то в этом есть, что-то я не прав. Из-за этого я приехал уже в воскресенье сюда, к нам в церковь и покаялся. Аллилуйя. Потому что там он меня тянул, я тоже не вышел каяться. <как> Поэтому, слава Богу, я благодарен, что Бог привел, знаете, слово не врет, Бог верный, Он дает пастыря по сердцу, Он дает духовную семью, Он проводит. Знаете, я размышлял над тем, даже реабилитация наша, которая была, она... Вот, я в нужное время был в нужном месте. Потому а что я смотрю другое время. <свят> Другое <свят> время смотрю, как вот ребята проходят и понимаешь, что где-то если бы я вот был в это время, чуть-чуть бы у меня были проблемы, наверное. Ах, я был в нужное время, поэтому слава <свят> Богу. А, вам, ну, верно, ну у ребят благодарен. в это время проблем не будет. Не, <свят> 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 аминь. У нас я бей? благодарен за все Богу, благодарен церкви, за то, что вообще есть вот такой вот, центр <свят> реабилитации, <свят> знаете, Почему я остался, да, и служить Богу, потому что я понимаю, что это огромная беда, и сколько людей в этом безумии да. живут. Это, Поэтому слава Богу, спасибо вам, спасибо Пастору. Аллилуйя.